Союзный референдум, первый в нашей отечественной истории. Проводится он во всех республиках нашего Союза, правда, далеко не в одинаковой обстановке. Проводится референдум без помпы, по-деловому, и те, кто принимает в нем участие, похоже, отдают себе отчет в том, что сегодня решается главный вопрос – будущее нашего государства. Наше с вами будущее. Голосование шло по вопросу: считаете ли вы необходимым сохранение Союза Советских Социалистических Республик как обновленной федерации равноправных суверенных республик, в которой будут в полной мере гарантироваться права и свободы человека любой национальности? Когда проходил референдум 1991 года, выявилась удивительно отчетливая асимметрия по условной линии Восток-Запад. Участвовали в выборах всего 9 республик. 6 республик вообще отказались участвовать в референдуме. Это 3 республики Балтии, Армения, Молдавия и Грузия. То есть западный фланг. Они вообще отказались даже представить списки избирателей для участия в этом референдуме. Они его просто проигнорировали. Эстония не участвовала во всесоюзном референдуме. А вот как прокомментировал позицию Эстонии председатель Верховного Совета Республики Рюйтель. И 30 марта мы приняли решение в Верховном Совете, что Советская Конституция не действует на эстонской территории, и объявили о переходном периоде. Соответственно, мы можем условно говорить, что западный фланг дал 0 в пользу поддержки Советского Союза. Зато восточный фланг, тогдашние электоральные султанаты, проявил удивительную сплоченность. В Туркмении от списочного состава, не от тех, кто голосует, а от всего списка избирателей, 96% высказались за Советский Союз. В Узбекистане 92%, если мне память не изменяет. Ну и далее, там Таджикистан, Киргизия. Эти люди пришли сюда, потому что обеспокоены, как сложится их жизнь вне Союза. Мы столько лет прожили в единстве, в Союзе, говорит эта киргизская женщина. Как мать, я хочу, чтобы и в дальнейшем мы продолжали жить в согласии. Если выйдем из состава Союза, для нас это будет трудно. Столько лет прожили в Союзе, и мы дальше будем жить. Да, потому что если не будет Союза, говорит Аксакал из туркменского аула, не будет связи между народами, развалится экономика. Вместе со всесоюзным в отдельных республиках проходили и республиканские референдумы, городские опросы. Я голосовал за союз суверенных государств наших, всех 15. Почему? Потому что в их силе будет наша сила. Против Союза. Почему? Ну, я считаю, что каждая республика сама должна определяться. За Союз буду голосовать. А за президентское правление или против? За президентское правление. Хочу, чтобы Ельцин у нас был президентом. Я против такого союза. Почему я против такого союза? А я не вижу его в том обновленном виде, в каком нам его предлагают. То есть еще вопрос достаточно мудрено сформулирован. Непонятно, за что ты голосуешь за Советский Союз, за одинаковые права всех национальностей или его за обновление. Честно было бы задать вопрос, вы за Советский Союз или против Советского Союза? Об итогах референдума рассказывает заместитель председателя Центральной комиссии Головко. В референдуме приняли участие более 185 миллионов советских людей. Они были внесены в списки, как их можно называть избирателями. И из этой цифры, из этого числа ровно 80% населения приняли участие в референдуме. Из них 76,4% высказались в пользу Союза, то есть сказали «да».
23 апреля состоялось в Новоогареве такое совещание республик, которые собирались остаться в Советском Союзе. Тогда шел так называемый Новоогаревский процесс, то есть обсуждался новый союзный договор. Эта работа продолжалась длительное время, шла она в Новоогарево под руководством непосредственно Горбачева. И этот процесс подходил к завершению. Очень много было дискуссий по поводу того, каким должен быть новый союз, каковы должны быть полномочия центра, а какие полномочия перейдут к республикам. В те месяцы, в те годы, в те дни, наверное, мы, в общем-то, жили в таком вот постоянном напряжении, что что-то происходит. Вопросы усиливающейся, скажем, конфронтации между Россией и союзным центром существовал. В общем-то, и съезд, и Верховный Совет сам подливал масло в этот огонь, принимая тот или иной закон, где мы или обосабливались от Союза, или принимали закон, в котором урегулировали вопросы той или иной проблемы в России самостоятельно. Очень тяжело шли переговоры по новому Союзу. Переговоры, которые вел и Горбачев, в которых активно участвовал Ельцин, Назарбаев. Само собой, Горбачев был у власти, а Ельцин только пришел уже на новом этапе к власти. И у них оставался достаточно тяжелый конфликт. До какого-то момента Горбачев считал, что агрессивной политикой можно Ельцина сломать. Сначала пытались сделать все, чтобы он был не избран на съезд, потом, чтобы он был не избран руководителем парламента России. Для всех было очевидно, что он станет руководителем съезда Российской Федерации, парламента Российской Федерации. Единственное, кто это не понимал, это Горбачев с командой, которая работала вместе с ним. Более того, все пошло к учреждению поста президента РСФСР. И мы потом приняли законы о президенте, о выборах президента, и летом уже состоялись эти выборы. Это похоже на что? Это похоже на предпарламент в Англии и во Франции перед соответствующими революциями. Он рыхлый, представительство там сомнительное. В то время как после этого проходят выборы всех уровней, да, и эти выборы, они прямые и непосредственные. Что из этого следует? Дальше президент СССР избирается на съезде народных депутатов. И получает сколько там? 1000 голосов, да? Ну, 1000 или 2, разницы нет. Ельцин избирается президентом Российской Федерации и получает 43 миллиона голосов. И любой телезритель, он либо сознательно, либо подсознательно ощущает, что за этим 2000 стоят, а за этим 43 миллиона. Понимаете, вот это то, что называется в политологии правилом политической легитимности. Для Горбачева избрание Ельцина президентом РСФСР 12 июня 1991 года это был просто вызов. И он прекрасно понимал, что двоевластие в России ни к чему хорошему не приведет. Наверное, он был прав, я имею в виду Горбачева. 10 июля 1991 года в Большом Кремлевском дворце съездов Борис Николаевич Ельцин вступает в должность. Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Советской Федеративной Социалистической Республики соблюдать Конституцию и законы РСФСР. Они смогли преодолеть вот этот конфликт, который возник. И вот эта рабочая история во время подготовки нового союзного договора, она, в общем, вывела их отношения на совершенно новый уровень. Потому что рождалась действительно новая какая-то сложная конструкция. Никто не понимал, как она будет дальше двигаться, новый союзный договор, как будет работать. И Ельцин собирался вот в этой работе Горбачеву активно помогать. То есть для него это было там, его детище, как и детище Горбачева. Поэтому это была
конечно, такая ужасающая ошибка силовиков, то, что они пошли на вот это активное противостояние с Горбачевым и с властью. Государственный комитет по чрезвычайному положению в СССР. Давайте будем держаться твердо. После августовского путча я считаю, что сохранить Союз в более плотном варианте было невозможно. События в августе 1991 года вообще просто уничтожили все, на чем держался Советский Союз. В результате государственного переворота, совершенного 19-21 августа сего года, был сорван процесс формирования новых союзных отношений между суверенными государствами, что поставило страну на грань катастрофы. Сегодня говорят о том, что Ельцин способствовал развалу Советского Союза. Но дело в том, что Советский Союз разваливался и без Ельцина. Экономика находилась в таком тупике, что центральная власть не управляла республиками в то время. Каждая республика, объявив независимость, замкнулась на себе и разбежались в разные стороны. Реакция всех союзных республик на попытку государственного переворота в Москве была молниеносной. Уже 24 августа Верховный Совет Украины провозгласил независимость и создание самостоятельного государства. На референдуме люди выразили свою волю в пользу сохранения и решительного обновления Союза. В ходе новоогаревского процесса мы вышли на формулу «Союз суверенных государств». Ну, Горбачев же хотел чего? Он хотел это назвать по-новому, а править по-старому. Поэтому момент был упущен, и надо было делать то, что можно было сделать в это время. Конечно, момент был упущен. Момент для сохранения Союза был упущен. В 1989 году была прекрасная возможность сохранить. Тогда на съезде выступал академик Сахаров, и он предлагал образовать истинно федеративный союз. Я предлагаю обсудить переход к федеративной горизонтальной системе национально-конституционного устройства. Эта система предусматривает предоставление всем существующим национально-территориальным образованиям, вне зависимости от их размера и нынешнего статуса, равных политических, юридических и экономических прав, с сохранением теперешних границ. Он, как все гениальные люди, он опередил время. К тому моменту, в общем-то, элита советская, она, конечно, не готова была принять эту идею. Я полагаю, что если бы тогда элита созрела, поддержала, то, наверное, это был верный шанс сохранить Союз даже в федеративной форме. Пятый внеочередной съезд народных депутатов СССР. Сделаем этот союз действительно добровольным, чтобы он отвечал интересам. Пусть он дает возможность иметь в этом союзе федеративный по одним вопросам, конфедеративный по другим вопросам, ассоциативный по третьим. Шло противоборство между Михаилом Сергеевичем Горбачевым и Борисом Николаевичем Ельциным. И этим воспользовались национальные элиты союзных республик. Они уже готовы были здесь руководить и верховодить. Я это видел по Беларуси. Даже Беларуси, которая всегда была настроена на единство, на союзнические отношения. И в Казахстане, и в Украине, и в других они уже не хотели жить в одной стране. Они уже готовы были
отпочковаться. Союз распадался. Но распадался не просто так, а Союз распадался, заводя свои собственные валюты, устанавливая на границах таможни. Это случилось практически сразу после путча. То есть они поняли, что СССР больше нету, хотя есть Горбачев, есть союзные структуры, что каждый из местных руководителей может оказаться самостоятельным руководителем, чаще всего президентом нового образования, нового государства, и поэтому они даже торопили этим. Всем нам, гражданам новоиспеченных суверенных государств, предстоит еще очень многому научиться. Политической и экономической азбуке, правовой и демократической культуре независимость подразумевает многое и ко многому обязывает всех нас. Когда Первая Республика, увидев, что кнута больше нет, нет руки, которая бы держала этот кнут в Москве, и нет денег, которые бы их держали вокруг центра, они побежали вокруг, прыснули в стороны. Прыснули просто. Только держи, пятки засверкали. А особенно это усилилось после путча. К декабрю 1991 года абсолютно каждый понимал, что мы можем выжить только если мы в России. Мы не можем выжить, если с нами еще Таджикистан, Узбекистан. И вот это хватит кормить республики, а республики говорили, наоборот, хватит кормить Москву. Это абсолютно сидело там в каждой голове там, 230 миллионов, сколько там тогда было в Советском Союзе. Все республики начинали отделяться от России, но ресурсы, но, так сказать, как бы деньги, но какие-то, так сказать, запасы с удовольствием брали у России и не хотели, чтобы это закончилось. Сложившиеся за все предшествующие годы межреспубликанские хозяйственные связи настолько сильны, что их разрыв будет иметь тяжелые последствия для каждой республики. Об этом говорили все предыдущие ораторы. Самая запоминающаяся встреча произошла в Новоогарево 20 октября 1991 года, когда Горбачев принес проект нового союзного договора и раздал нам. Ну и попросил, значит, ознакомиться и высказать мнение. Я говорю, уважаемый Михаил Сергеевич, вы знаете, мне неудобно будет докладывать вот этот проект союзного договора, потому что здесь у вас, в общем-то, путаница понятий, дефиниции, в общем-то, не те определения, не те словарные нарушения. Вы называете конфедерацией фактически унитарное государство, поэтому мне неудобно докладывать Верховному Совету. У нас Верховный Совет очень грамотный, он, значит, это вряд ли может поддержать. Ну, значит, я затих снова, и тогда встает Ельцин. Он без этой, значит, деликатности, без этой аккуратности. Михаил Сергеевич, вы нам предложили ахинею какую-то. И, естественно, я не могу быть ее сторонником. И по пунктам разложил, что ему не нравится. И тогда Горбачев встал и ушел. И Госсовет остался, значит, без председателя в Новоогарево. И мы вдвоем с Ельциным пошли искать Горбачева. А здесь я вспоминаю, что я ведь давно хотел встретить Ельцина 1 на 1. Потому что у меня премьер нашего правительства говорит, слушай, ты там с Ельциным нормально общаешься, давай-ка уговори его к нам приехать. Если мы не уломаем его, чтобы нам подбросить углеводороды, значит, нефть, газ, мы замерзнем зимой. Ну и здесь момент сложился, мы 1 на 1. Шушкевич пригласил Ельцина поговорить про экономику. В чем Россия могла бы помочь Беларуси, а Беларусь, в свою очередь, там, продуктами, там, еще чем-то могла бы помочь России. Я говорю, я слыхал, что вы охотник. Я хотел бы вас пригласить в Беловежскую пущу на охоту. Слушай, говорит, нормальное дело, все, договорились. Я вылетаю в субботу в Белоруссию. В Белоруссии мы должны, там мы давно договаривались, провести обмен ратификационными грамотами и экономическое соглашение на 92 год. Потом возник вопрос, чтобы пригласить Кравчука.
Кравчук выразил желание, но после выборов 1 декабря в Украине. И 1 декабря Кравчук был избран, но мы уже договорились к этому времени, что встреча будет 7 декабря. Борис Николаевич на вопрос Горбачева, куда вы едете, он говорил, что встретиться, чтобы обсудить, в том числе и вот эту новую ситуацию с Украиной. Я буду стараться всячески убедить руководство Новой Украины вернуться нам к поиску приемлемого варианта совместного развития. Люди, которые собрались в Беловежье, они старались хоть как-то замедлить процесс, хотя бы сделать его более плавным, или хотя бы представить его как более плавный, чтобы не было ощущения, что все просто разорвалось, как при взрыве. Но даже это уже было очень сложно сделать. Еще раз повторю, и там, в Беловежской пуще, Борис Николаевич целые сутки в разной форме убеждал Леонида Кравчука, молодого президента Украины, который неделю до этого был избран, найти хоть какую-либо возможность вернуться к идее новый обновленный союз. И когда он убедился, что исключает Украина какие-либо на эту тему рассуждения, Кравчук даже говорил: я не знаю, где такой Кремль находится, я вообще не знаю, кто такой Горбачев. У меня есть воля украинского народа, избирателей, и есть мандат президента суверенной, самостоятельной Украины. Я думаю, что ничего бы там не произошло, если бы не референдум на Украине. Вот референдум на Украине, он весь разговор их перевернул, потому что приехал Кравчук, который сказал, что все, мы не участвуем. То есть нас там не будет. Понятно, что Советский Союз без Украины — это конструкция совершенно невозможная. Когда мы все собрались, Бурбулис решил выступить. Я думаю, этот марксист-ленинец ничего путного не скажет. И вдруг он говорит: а не согласитесь ли вы подписать такую фразу? Белоруссия, Российская Советская Федеративная Республика, Российская Федерация и Украина, государства-учредители Советского Союза в 1922 году, констатируют, что Союз Советских Социалистических Республик как субъект международного права и геополитической реальности прекращает свое существование. Вы знаете, я был в шоке. Это фактически была моя мечта, которую я не мог так изящно сформулировать. И все остальные говорят, что подпишут, согласны подписать. Вот так началось Беловежское совещание. Я, честно говоря, много видел всего на свете. Но как все это происходило в Беловежье, это просто пьяный Ельцин, Бурбулисы, Гайдары, эти бумажки, все эти выглядят омерзительно просто. И когда все собрались, все тут начали говорить, что это так правильно, такой гамма, это так, это лучше, а может... И тут Ельцин: понимаешь, это голая кость, на нее нужно насадить мясо и снова, понимаешь? Все затихают, как он врежет, это понимаешь. Короче говоря, составил программу действий, создаем команду, даем им ночь в соответствии с предложениями Бориса Николаевича разработать проект постановления. Дальше началась поидейная, построчная, постатейная работа над концепцией, над текстом. И так оказалось, что 14 статей двухстраничного текста оказались документом, который изменил ход мировой истории.
на Минской встрече была предпринята попытка взглянуть на реальность так, как она есть на самом деле, устраняя затянувшаяся двусмысленность и лицемерие. Правовое и политическое было единодушное убеждение принято, что мы предпринимаем единственно возможный шаг, позволяющий выйти из этого тупика. Это была вынужденная мера, практически в условиях, когда у нас не было выбора. В августе взрывается реактор советской коммунистической идиократии. Она теряет обруч, который сдерживал силой и обманом, и иллюзиями, и утопией, значит, вот этот огромный комплекс, который назывался Советская империя. И у нас в этом смысле в декабре месяце выбора уже не было. Мы поступили в данном случае в соответствии с Конституцией, в соответствии с нашими полномочиями. Мы тут ничего не нарушили, потому я знаю, сейчас пойдет, что собрались в Минске, там что-то решали, не что-то решали. Мы открыто сказали, что мы решили. Это наши полномочия, наши конституционные права. Объединяться в любые структуры, соглашения, союзы политические, межгосударственные. Это наше право. Право каждого народа, каждого государства. Что мы сделали? Как у вас говорят, хай живе. Хай живе. Утром они предложили проект нашего постановления о создании Содружества независимых государств. Притом сначала говорилось ССГ, Содружество суверенных государств. Тут Ельцин говорит, хватит СС. Было, говорит, КПСС, СС, СССР к чертям. Вот, без всяких СС. И к середине дня, так часам к 15, мы были готовы публично подписать вот это соглашение. Оно в той форме и существует сейчас. Соглашение о создании Содружества независимых государств. И какие соглашения? Собрались трое и рвали страну, лишь бы захватить кусок от нее и засесть в это кресло. Позорище. Есть такая легенда, что именно в Беловежье был развален Советский Союз. Что вот 3 человека собрались в Беловежской пуще, с пьяных глаз что-то там подписали и развалили Советский Союз. Так не бывает. Пойдите развалите Америку. Там пьяные, трезвые, 3, 10, хоть 100 тысяч соберитесь, развалите Америку. И Советский Союз был бы крепок, был бы тверд, стабилен, никто бы его не развалил. И 3 людей, которые собрались в Беловежской пуще, не разваливали его. Они просто подписали акт, свидетельство о смерти Советского Союза. А умер он до этого. О том, что идет подготовка к денонсации союзного договора старого и ликвидации СССР, мы не знали. Вот я лично не знал. Не знал до момента обнародования этих решений. О подписании Беловежского соглашения я узнал из сообщения телевидения. Вчера, 8 декабря, в Бресте главы Беларуси, России и Украины подписали соглашение об образовании Содружества независимых государств в составе 3 республик и оставили его открытым для всех государств, разделяющих цели и принципы достигнутого соглашения. Деятельность прежнего союза на территории нового содружества представляется невозможной, а сам союз СССР в документе объявляется прекратившим свое существование как субъект международного права и как геополитическая реальность. И когда я провожал Ельцина в командировку, я задал вопрос. Он говорит, Александр Владимирович, мы едем подписывать соглашение о экономическом сотрудничестве. А утром стою в Бресте и слышу, что Советского Союза больше нет. Вот представьте мое состояние. Мы любим начинать наши вести со шпигеля, короткого видеопортрета дня, отражающего суть главных событий. Сегодня он выглядит примерно так.
Государство, которое находилось в центре внимания всего мира и поразившего мир бешеной скоростью распада великой державы, больше не существует. Я думаю, наши люди еще не понимают, что они лишаются страны. Страны ведь не будет. Я не имел никаких связей с Борисом Николаевичем, хотя мы накануне расставались. И это меня уже вообще беспокоило. Значит, потом позвонил мне Шушкевич и сказал, что вот здесь мы вышли на соглашение, хочу вам зачитать. Какое же соглашение? Да вот тут. А почему вы звоните? Вот в Минске теперь, и я как депозитарий уже там. Подождите, вы уже все решили? Он мне сообщил, что, ну, знаете, уже поддержит, мы тут говорили, с Бушем говорили. Я говорю, это вообще позор. Вы разговариваете с президентом Соединенных Штатов Америки, а с президентом страны вы не разговариваете. Это стыдно, стыдобище. Шушкевич меня ставит в известность, а Борис Николаевич разговаривает с Бушем. Меня поразило то, что не хватило воли и мужества и у членов Политбюро, у руководителей, которые были рядом. Если бы они проявили волю, когда и предал Ельцин наш Беловежье, ситуация нормализовалась. В Китае Дэн Сяопину хватило воли принять это решение. Впоследствии я узнал, что Горбачеву предлагали дважды в ночь 8 декабря, зная, что происходит в Беловежье, арестовать и Ельцина, и всех, кто там находится. И Горбачев дважды сказал «нет» тем, кто к нему приходил, что вот готовы вертолеты, готовы спецчасть, которая все это сделает. Потому что он сказал «нет, ни за что, ни за что». Колоссальная и политическая, и нравственная его ошибка, что он эти все средства не использовал. Он должен был четко заявить на всю страну, это моя конституционная обязанность, использовать все возможности, предусмотренные законодательством, для того, чтобы обеспечить единство страны. Он проявил слабость, когда не арестовал авторов Беловежского соглашения. Они все трое подписанты, это все преступники были с точки зрения того действующего законодательства. Но, к сожалению, этого не произошло. Идут к самолету не проспавшийся Ельцин и два его подельника. Ему говорят, мы же нарушили волю народа, нас могут сейчас арестовать. Они, в общем-то, не хватило хорошего, грамотного командира, чтобы их там, понимаешь, запереть и потом разобраться. Российский парламент ратифицировал сегодня соглашение 3. Несмотря на то, что по Конституции самой России такое решение может принять только съезд народных депутатов. В общей сложности из 250 депутатов Верховного Совета России отказались поддержать ратификацию Беловежского соглашения всего 7 человек, в том числе и я. 7 человек проголосовали против, а фракция КПРФ вся 100% проголосовала за. Зал стоя рукоплескал этому решению. Это был жуткий момент. Вот это вставание застало, честно говоря, меня в проходе. И я начал раздвигать людей, чтобы сесть в знак протеста даже на пол. Но не успел, потому что уже все похлопали и стали расходиться. Для меня это трагедия. И я думаю, что могу достаточно достоверно сказать про отношение к этому Бориса Николаевича. Для него это тоже была трагедия. И, наконец, это оптимистическая трагедия. Мы на самом деле получали новую картину мира. Мы получали возможность создавать новую Россию на принципиально новых принципах, на новых ценностях. Мы получили возможность своим путем войти в систему цивилизованного сообщества мирового. И Борис Николаевич совершенно искренне, со всем своим увлечением за эту работу взялся. СССР больше нет.
Республики бывшей державы, за исключением Грузии и стран Балтии, их 11, учредили Содружество независимых государств. Его высшие органы – Совет глав государств и Совет глав правительств. Границы будут открытыми. Контроль за ядерными вооружениями единый. Структура и главнокомандование вооруженных сил сохраняются в прежнем виде до 30 декабря, до следующей встречи лидеров в Минске. Главнокомандующий маршал Шапошников. Кресло в Совете безопасности ООН вместо СССР занимает Россия. Статуса гражданина Содружества, вероятно, не будет. Самое главное – это независимость каждого государства. На этом основан весь принцип нашего соглашения. Без центра, без диктата. Каждая республика решает свои вопросы самостоятельно, вместе с тем, отдавая себе отчет о том, что есть 1000 проблем, которые надо решать вместе. Эти вопросы будут решаться теперь без команды центра, будут решаться сообща на так называемых взаимовыгодных условиях. У нас свои вооруженные силы, но мы за единые стратегические силы. А вы думаете, здесь будут сложности по военному вопросу? Не должно быть сложностей. Надо уважать национальное законодательство. У нас еще психологические барьеры стоят. Мы продолжаем думать, что все, кто проезжает как президент СССР. А у нас ее больше нет. Все равны. Дорогие соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР. Принимаю это решение по принципиальным соображениям. Мне не были известны люди, которые, так сказать, страдали очень от того, что Советский Союз перестал существовать. Тогда как раз всем очень нравилась идея, так сказать, развала Советского Союза. Ну, говорить о том, что Советский Союз развалили супостаты, темные силы, Запад, пятая колонна, это, конечно, смешно. Вот у меня вопрос. 18 миллионов коммунистов в стране. Почему же ни один не встал на защиту не то что границ, но они даже на защиту собственной партии не встали? Более того, население приветствовало выход из Советского Союза, ну, радостно. Они ликовали. В команде Бориса Николаевича Ельцина была дискуссия на тему, как все-таки нам оценить советское прошлое, как нам сформулировать политическую оценку массовых репрессий и как нам здесь, кроме политической оценки, ну, какую-то правовую тоже сделать. И здесь были люди с разными точками зрения, были сторонники жестких люстраций с возможными ограничениями на профессию. В лагере Бориса Николаевича были люди, которые настойчиво рекомендовали ему, в частности, Старовойтова, задуматься над тем, что неплохо было бы ограничить, прежде всего, в политических правах, и, может быть, только в политических правах, деятелей той эпохи. Партийных, административных, специальных органов и служб. Да, это наш вариант, демроссийский вариант, проект закона о запрете на профессии для проводников политики тоталитарного режима. Я отвергаю сразу обвинения, возможные в том, что мы отрицаем инакомыслие, в том, что мы предлагаем вести охоту на ведьм. Нет, это не так. Мы предлагаем просто тех, кто активно проводил этот тоталитарный режим, работники райкомов, ЦК, КПСС, 1, 2, 3 секретари райкомов, горкомов, обкомов и крайкомов КПСС, действующие штатные сотрудники и давшие подписку о сотрудничестве с органами НКВД, МГБ, КГБ, МСБ, МБР, ограничение занимать
должности территориальной исполнительной власти, начиная с глав администрации районов, городов, областей, вплоть до министров республик и Российской Федерации в целом. Она предлагала для людей, работавших в определенные сроки в карательных органах, чтобы их не брали на государственную службу. То есть все остальное, пожалуйста, но вот на государственной службе вы работать не можете. Сначала должно было быть принято решение относительно коммунистической партии. Да, вот. Поскольку решение коммунистической партии оказалось половинчатым, даже слабо половинчатым, то какая потом иллюстрация? Иллюстрация в России – это вещь особенная, потому что это тут же вам изготовят документы про всех, любые, и все. Это будет охота за... Это превратится в кошмар. Оценки нужно было дать политически. С этой точки зрения я считаю очень важным решение Конституционного суда по так называемому делу КПСС. Никто не понимал, что это не партия, а квазигосударственный механизм, произвольно, вне всяких законодательных основ, узурпировавший власть и осуществлявший ее, вопреки тому, что существовали конституционные органы, которые имели определенные полномочия, но всегда должны были получать разрешение на их реализацию или прямое указание их реализовать от соответствующих партийных структур. Должна была быть дана государственная оценка большевистскому перевороту 1917 года, сталинскому периоду и вообще советскому периоду в целом. Назвать преступный режим преступным режимом, а преступную организацию, которая захватила власть и потом участвовала в истреблении населения и в создании железного занавеса, и в деформировании массового сознания, это надо было сделать. Это же был террор. Просто были террористы, говоря сегодняшним языком, что убили огромное количество людей, что Россия понесла невероятные потери, что потери в войне тоже связаны с крайне неэффективным военным и политическим руководством страны. Ну, что вот такой трагический был период в истории нашей страны. Вот что надо было сделать. И принять это на уровне высших законодательных актов политических. Признать, что КПСС неконституционная и преступная организация, это значит расправиться над всей историей. Все 32 маршала и генерала, которые командовали фронтами, обеспечили победу во главе Жукова, все члены КПСС. Почти все великие писатели, все члены КПСС. Все крупнейшие директора и ученые, все члены КПСС. Значит, их признать, они состоят в такой организации. И развязать руки тем, кто завтра придет, был, давай ее с работы выгоним, расправимся. Это, вообще говоря, задумка была жестокая, жуткая и страшная. Другое дело, что, наверное, можно было бы и правильно было бы устроить суд не над людьми, а над коммунистической партией. Суд над КПСС был. Да, было дело, оно так коротко называлось, дело о КПСС в Конституционном суде. А я был одним из представителей президента Ельцина на этом процессе. И для меня, в общем, как для профессионального правоведа, это, конечно, был просто звездный час. Участвовать в таком процессе – это огромный вызов и огромная честь. Сегодня Конституционный суд продолжал слушать свидетельские показания. Выступление Егора Лигачева растянулось на весь день. Егор Кузьмич подчеркнул, что у нас в стране не было периода застоя, а были лишь застойные явления. Пожалуй, единственным фактом административного вмешательства партии в хозяйственную жизнь Лигачев признал антиалкогольную кампанию 1985 года. Однако она, по мнению бывшего члена Политбюро, несмотря на известные ошибки, была своевременной. Вместе с тем, сегодня Егор Кузьмич признался, что абсолютным трезвенником не является. Если у вас есть хорошие вина, я с удовольствием выпью. Как бы, например, Кидзмараури и Хванчкара. Те, кто за это отвечал, несерьезно отнеслись к вопросу.
Если бы они серьезнее отнеслись к вопросу, не как к рутинному соревнованию юридических аргументов там, и так далее, и так далее. В этом процессе по делу КПСС обвинители были члены КПСС, представители защищающей стороны члены КПСС, судьи члены КПСС. Какой мог быть результат в сухом осадке? Я один день был на заседании Конституционного суда и сказал, больше я в этом фарсе участвовать не буду. Потому что я не скрою, убежден, что когда Конституционный суд, лучась, можно сказать, светом от величия миссии, что он судит КПСС, никто из них, они все были членами КПСС, почти все, помыслить не мог, что такое возможно. Суд судили всего 2 человека, кто не был раньше членом партии. И судили за то, что мы не конституционная организация. Это означало судить самих себя. Ну, не Нюрнбергский же процесс устраивать. Во-первых, не нация, проигравшая в войне. Во-вторых, общество, в котором 14, там, уже фактически 15 миллионов членов КПСС. Именно народ ценой своего благополучия сделал нашу державу великой. И в этом, в первую очередь, участвовали миллионы коммунистов. Это надо было превращать в большой Нюрнберг. Именно в большой, потому что Нюрнберг отвечал за 12 лет, с 1933 по 1945, да? А здесь надо было отвечать за 70 лет. И потери гораздо больше были нанесены коммунизму, чем фашизму. В Нюрнберге, как вы понимаете, среди членов трибунала не было бывших членов нацистской партии. А среди членов Конституционного суда были бывшие члены КПСС. Да, они вышли из КПСС в соответствии с законом о Конституционном суде. Они не могли быть членами партии. Но они-то до этого были членами партии. Поэтому сравнение с Нюрнбергским трибуналом совершенно хромает на обе ноги. Я считаю, что процесс по делу КПСС вполне удался. Ну да, на тот момент я могу сказать, что оно привело к реальным последствиям, потому что КПСС, ее представители, и КПРФ, ее представители, на суде не выиграли. Они не выиграли ни в признании их партиями, ни в признании их права на имущество, потому что партия может жить только на взносы, а не на государственный бюджет. И все должно было вернуться в государственный бюджет. Это 2 положения, и было 3-е положение, очень важное. Конституционный суд, учитывая просто социальную обстановку, не запретил коммунистическую партию как таковую, как сообщество, характеризующееся определенными идеями. Но он сказал, что такие партии могут существовать только при условии, что они создаются демократическим путем. Никогда ячейки партийные на всех производствах существуют и что-то там делегируют и кого-то выбирают. Эта часть решения никогда не была выполнена. Никогда. Все свелось к занудному, бестолковому. А вот эту бумажку вы видели, а вот эту бумажку вы видели, и речь шла о другом. Да? Речь шла о злодеяниях, которые партия совершала 70 лет. Мы упустили эту возможность. Это наша огромная историческая вина. Огромная вина. Наша, ну и Бориса Николаевича в частности. Коммунисты совершили самое великое преступление в истории человечества. Разрушили религию нашего народа на протяжении 70 с лишним лет. Они систематически, методически занимались богохульством, богоборством. Вот в этом всегда болоте топтаться, и не знаю, сможет ли она выбраться отсюда. Сможет ли с такого болота она выбраться. Понятно, что эти ошибки, они нам аукают сейчас. И то, что мы вот не разобрались со своей собственной историей, у нас нет оценки своей собственной истории, это, на мой взгляд, Ельцин мог это сделать, но он и его команда не смогла это сделать. 15 рублей.
голубчик. Как его разобрали быстро. Наверное, может, в другом киоске что есть. Вот я Сталином стою. Ведь действительно настоящий руководитель государства. Сталин жил! Сталин будет жить! Сталин жил! Сталин жил! Сталин будет жить! Мы, к сожалению, имеем бесконечную теперь дискуссию на эту тему. И есть попытки такого неосталинистского ренессанса, есть попытки объявить вот эту колоссальную репрессивную вакханалию чем-то оправданным, каким-то эффективным менеджментом с некоторыми издержками. А вот государственной оценки у нас нет. Она состоялась в других странах Восточной Европы. Мы тогда общались с Чехией, с Гавелом и его окружением. И потому, как там происходила бархатная революция, нам все это очень нравилось. В странах Восточной Европы существовала инструментально удобная и политически удобная юридическая фикция. Мы были оккупированы. Это простой ход. Мы были оккупированы. Все, что происходило во время оккупации, юридически ничтожно. Россия не могла так сказать. Она не могла отказаться от советского прошлого не только юридически, но и во многом и символически, и эмоционально. Не вынесли Ленина из мавзолея, не иллюстрировали КГБ и КПСС. С другой стороны, у нас такая страна, что если бы иллюстрировали функционеров КПСС и КГБ, то кто бы руководил этой страной? Рисунок исторической ситуации всегда задается качественными характеристиками общества. Формально-логически можно было провести иллюстрации, можно было вынести сухофрукт из мавзолея, можно было много чего сделать. Но проблема-то в том, что общество ко всем этим переменам было принципиально не готово. Вы вспомните, советский человек вообще ничего не знал про мировую экономику, рыночную экономику. Он был абсолютно некомпетентен. Жила огромная масса иллюзий. Иллюзии такого магического свойства. Вот придет новая власть, и все чудесным образом пресуществится. Для того, чтобы сделать то, о чем мы с вами говорим, нужны были люди, прожившие хотя бы 10-15 лет в другой реальности. Иными словами, я склоняюсь к мысли, что что-то можно было по-другому сыграть. Но объективные характеристики культуры подавляющей части нашего общества блокировали эти перемены. Thank you.